안녕하십니까. 반갑습니다. 북한 개방방송의 오프너 선교사입니다. Здравствуйте, рад встрече. Я открываю миссионерскую деятельность на открытом вещании Северной Кореи. 북한의 백성이 더 이상 굶어 죽지 않게 하려면 중국처럼 개방할 수 있도록 기도를 부탁드립니다. Пожалуйста, молитесь за то, чтобы Северная Корея открылась, как Китай, и чтобы ее народ больше не умирал от голода. 북한에 복음이 들어가려면 중국처럼 개방을 해야 합니다. Чтобы Евангелие пришло в Северную Корею, она должна открыться, как Китай. 오늘은 당신은 진정으로 예수님을 당신의 삶의 주인으로 섬기고 있습니까에 대하여 말씀을 드리고자 합니다. Сегодня я хотел бы поговорить о том, действительно ли вы служите Иисусу как своему Господу. 교인들은 습관적으로 주여라는 단어를 잘 사용합니다. Члены церкви обычно используют слово «Господь». 예배 시간만 아니라 일상생활에서도 가장 많이 사용되는 단어입니다. Это наиболее употребляемое слово не только во время богослужения, но и в повседневной жизни. 조그만 일이라도 마음대로 안 되면 주여 합니다. 심지어는 넘어질 때라도 주여 합니다. Даже если что-то маленькое не получается, я молюсь Господу. Даже когда я падаю, я говорю «Господь». 주여라는 말을 함부로 사용해서는 안 됩니다. Слово «Господь» не следует употреблять бездумно. 주님이라는 뜻을 구체적으로 표현하면 예수님은 저의 주인님이시고 저는 예수님의 노예입니다. 라는 뜻입니다. Если конкретно выразить значение слова «Господь», это означает «Иисус мой Господин, а я раб Иисуса». 성령님이 함께하지 자신이 노예라고 말할 때 자존심이 상하거나 거부감이 느껴집니다. Если Святого Духа нет с вами, ваша гордость будет задета, или вы почувствуете себя отвергнутым, когда скажете, что вы раб. 따라서 우리는 성령님이 함께하지 않으면 우리는 예수님을 주인으로 고백할 수 없습니다. Поэтому мы не можем исповедать Иисуса как нашего Господа без присутствия Святого Духа с нами. 주여 함부로 사용할 때는 하나님과 같이 주인 노릇하고 싶었던 마음에 죄의 뿌리가 있습니다. Когда слово «Господь» используется небрежно, корень греха – это желание быть господином, подобным Богу. 선악의 기준은 하나님이어야 하고 하나님의 말씀이어야 합니다. 그러나 죄인된 사람은 내가 선악의 기준이 되었습니다. Стандартом добра и зла должны быть Бог и Слово Божие. Однако для грешника я стала эталоном добра и зла. 죄의 뿌리는 모든 것이 내가 주인이라고 생각하고 하나님 노릇을 하는 것입니다. Корень греха – думать, что ты хозяин всего и играешь роль Бога. 복음은 예수님을 주인으로 모시고 하나님 노릇하던 교만에서 내려와 하나님께 경배하며 찬양하는 것입니다. Евангелие состоит в том, чтобы принять Иисуса как нашего Господа, отказаться от гордыни, действовать как Бог, поклоняться и славить Бога. 흑암의 권세에서 종노릇하던 나를 하나님의 아들의 나라로 옮기시고 예수님의 종으로 삼으신 것이 은혜입니다. Именно благодать перевела меня из рабства власти тьмы в царство Сына Божьего и сделала меня слугой. 사탄의 종에서 예수님의 종이 된 것입니다. 주님의 종이 된 것이 복된 것입니다. Мы прошли путь от слуги сатаны до слуги Иисуса. Быть слугой Господа – это благословение. 노예는 무엇을 할까 걱정하지 않습니다. 주인이 하라는 것을. Рабы не беспокоятся о том, что делает, просто делает то, что говорит вам хозяин. 예수님은 나의 삶의 주인으로 인정하는 것이 로드십입니다. Родышев – это признание Иисуса Господом в вашей жизни. 로드십은 주인의 명령에 절대 복종하는 것이고 순종함으로 예수님께서 내 안에 열매를 맺게 하는 것입니다. Родышев господства – это абсолютное подчинение приказам своего господина. Поскольку я послушен, Иисус заставляет меня приносить плоды. 헨리 커버가 쓴 하나님을 경험하는 삶이라는 책이 있습니다. Есть книга под названием «Жизнь, познающая Бога», написанном Генри Блэккерби. 이 책을 요약하면 먼저 순종하면 그 후에 하나님을 경험하게 된다는 것입니다. Суть этой книги такова: если вы сначала повинуетесь, позже вы почувствуете Бога. 우리가 하나님을 경험하지 못하는 이유는 성경험 후 순종을 원하기 때문입니다.
Причина, по которой мы не переживаем Бога, заключается в том, что мы хотим сначала испытать, а потом повиноваться. 주인의 말에 순종하면 선하신 주님을 경험하게 됩니다. 선한 예수님을 경험하는 삶은 가장 행복하고 풍성한 삶입니다. Если вы повинуетесь словам Господа, вы обретете благого Господа. Жизнь, в которой есть добрый Иисус, является самой счастливой и изобильной жизнью. 이 책에는 조지 뮬러에 대한 내용이 나옵니다. 조지 뮬러는 기도의 사람입니다. В этой книге есть информация о Джордже Мюллере. Джордж Мюллер – человек молитвы. 그는 영국에서 오직 믿음으로 고아원을 운영했던 사람입니다. Он был человеком, который руководил приютом в Англии, основываясь исключительно на своей вере. 조지 밀러의 기도 수첩에는 응답받은 기도 제목이 5만 개나 있습니다. Молитвенный блокнот Джорджа Мюллера содержал 50 тысяч ответов на молитвенные темы. 조지 밀러는 누구에게도 도와달라는 말을 하지 않고 오직 하나님만 의지하며 고아를 섬겼습니다. Джордж Мюллер служил сиротам, ни у кого не прося помощи, полагаясь только на Бога. 그는 저는 하고자 하는 일에 대하여 제 마음에 한치라도 자신의 뜻이 남아있지 않는 상태가 되기를 구합니다. Он сказал: «Я стремлюсь быть в состоянии, когда в моем сердце не остается ни пяди моей собственной воли относительно того, что я хочу сделать». 조지 밀러의 응답받는 기도의 핵심은 내 뜻을 내려놓는 것이었습니다. 내 뜻을 내려놓고 하나님의 뜻을 구합니다. Ключом к ответу на молитву Джорджа Мюллера было изложение моей воли. Я подавляю свою волю и ищу волю Божью. 그는 선순종한 후에 경험을 한 사람이었습니다. 언제나 구하기 전에 먼저 자기 뜻을 내려놓고 순종했습니다. Он был человеком сначала послушания, а потом опыта. Он всегда подавлял свою волю и подчинялся, прежде чем спросить. 하나님은 순종하고 기뻐하고 돌보시고 순종하는 자를 통하여 역사하십니다. Бог радуется тем, кто послушен, заботится о них и действует через тех, кто послушен. 저는 2004년 청년부 책임자를 맡아 섬겼습니다. В 2004 году он служил заведующим молодежным отделом церкви. 모든 청년을 개인적으로 신방하는 계획을 하였습니다. 시간이 안 되면 점심시간에 직장으로 직접 찾아가기도 했습니다. Для всех молодых людей было запланировано индивидуальное религиозное консультирование. Если бы у меня не было времени, я пошел на работу на обед. 한 달 동안은 집에서 자지도 않고 교회에서 철야 기도로 계획하였습니다. Вместо того, чтобы идти домой на месяц, я запланировал всю ночь молиться в церкви. 직장에서, 교회에서, 집에서 만난 신방은 반응이 매우 좋았습니다. Консультации по вере, которые я получал на работе, в церкви и дома, были хорошо приняты. 그러나 주일이 되면 꼭 나와야 할 사람이 나오지 않는 것입니다. Однако, когда наступает воскресенье, люди, которые должны прийти в церковь, не появляются. 이것이 몇 주 반복되니까 실망이 되었습니다. Когда я пришел, 여기. поскольку это продолжалось несколько недель, я был очень разочарован. 밤늦게 집에 들어오면서 한숨이 쉬어지고 회의가 들면서 신방을 중단하게 됐습니다. Когда я пришел домой поздно вечером и вдохнул, почувствовал сомнение, поэтому прекратил давать религиозные консультации. 그러나 청년부에서 시행한 양육, 수련회, 단기 선교는 모두 잘 되었습니다. 그러나 청년부는 변하지 않았습니다. Программы для родителей, уединение и краткосрочные миссии, реализуемые молодежным отделом, прошли хорошо. Однако молодежная группа не изменилась. 잘 되었는데 공동체는 변하지 않았으니까 무엇을 어떻게 더 해야 할지 막막했습니다. Все прошло хорошо, но поскольку сообщество не изменилось, я не знал, что еще делать. 무엇을 더 해야 한다는 말인가 하는 생각과 실망 속에서 그룹 성경 공부는 계속하고 있었습니다. Несмотря на мысли и разочарование, что еще я могу сделать, мы продолжили групповое изучение Библии. 5월부터는 사람들이 서로 잘 챙겨주기 시작하였습니다. 새 가족들이 들어오면 알아서 너무나 잘 적응합니다. Начиная с мая, люди начали делиться и заботиться друг о друге. Когда приходит новая семья, они очень хорошо адаптируются.
그때부터 청년부가 바뀌기 시작했습니다. 매년 숫자도 증가하고 삶의 변화도 나타났습니다. С тех пор молодежный отдел начал меняться. С каждым годом их численность увеличивалась и жизнь менялась. 시간이 지난 다음에 그때 일을 생각해 보았습니다. Прошло некоторое время. Я задумался об этом. 그리고 신방과 철야 기도로 헌신했던 3, 4월이 아니라 5월에 하나님이 역사하신 것을 감사했습니다. И я был благодарен, что Бог работал в мае, а не в марте и в апреле, когда я усердно трудился, проводя религиозные консультации и ночные молитвы. 만일 내가 철야 기도하고 신방할 때 청년부가 변화했다면 그 후에는 내 힘으로만 사역하는 사람이 되었을 것입니다. Если бы я поменял молодежную группу во время всеночной молитвы и религиозного консультирования, то после этого я бы стал человеком, который только самостоятельно исполнял бы служение. 제가 열심히 하여 교회에 사람들이 잘 나왔다라면 저는 실수 없는 사람이 될 것이었습니다. 그러면 한 달이 못 되어 나는 탈진했을 것입니다. Если бы я много работал и отдел добился успеха, я был бы человеком, который не мог отдыхать. Тогда менее чем за месяц я был бы измотан. 그래서 하나님이 안 되게 하신 것입니다. 그리고 나는 정말 할 수 없구나 했을 때 하나님은 기도로 응답해 주셨습니다. Вот почему Бог не допустил этого. И когда я отпустил свое эго и сказал, я действительно не могу этого сделать, Бог ответил на мою молитву. 제가 예수님보다 앞서 행하며 예수님에게 역사해야 한다고 주장할 때 예수님은 잠잠히 침묵하였던 것입니다. Когда я утверждал, что мне следует ходить перед Иисусом и работать над Иисусом, Господь молчал. 그 후에도 나는 열심히 사역을 했습니다. После этого я много работал в служении. 그러나 항상 교회의 사역의 주인은 예수님이고 변화의 주체도 예수님인 것을 인정합니다. Однако мы всегда признаем, что Иисус является владельцем служения церкви и что Он также является проводником перемен. 내 열심으로 주님을 따르면 피곤합니다. 내 열심이 주님보다 앞서가기 때문에 탐욕도 생기고 자주 실패합니다. Я устаю, когда ревностно следую за Господом, поскольку моя ревность предшествует Господу, я становлюсь жадным и часто терплю неудачу. 그러나 내가 예수님을 따라가며 순종하면 하나님은 역사하고 우리는 평안을 누릴 수 있습니다. Однако, если я буду следовать за Иисусом и повиноваться Ему, Бог будет работать, и мы сможем наслаждаться миром. 신분이 생기고 신분을 유지하기 위한 대가를 지불하게 되어 있습니다. Если у вас есть статус, вам придется заплатить цену, чтобы сохранить этот статус. 만약 어떤 형제가 자매에게 나는 당신을 좋아합니다. 저하고 사귀실래요? 라고 말하고 자매도 좋다고 말합니다. Если парень говорит девушке, ты мне понравилась, хочешь пойти со мной на свидание? Он говорит, что ему тоже нравится быть девственником. 그런데 이 형제가 그 다음 날부터 자매에게 무관심합니다. 연락도 안 하고 만나는 것도 시간이 아깝다고 생각합니다. Однако уже на следующий день парень стал равнодушен к девушке. Я считаю, что встречаться ни с кем не связываясь, это пустая трата времени. 그러면 이 형제는 자매와 원수가 됩니다. Тогда этот парень становится врагом девушки. 서로 교제하기로 그 관계에 합당한 대가를 지불하지 않았기 때문에 원수가 된 것입니다. Они вступили в отношения общения с друг другом, но стали врагами, потому что не заплатили за эти отношения соответствующую цену. 그러므로 관계를 맺을 때는 항상 대가를 지불을 생각하고 관계를 맺어야 됩니다. 예수님과 우리의 관계도 마찬가지입니다. Поэтому, формируя отношения, вы всегда должны думать о цене, которую вам придется заплатить. То же самое касается и наших отношений с Иисусом. 예수님은 나의 주인입니다. 라며 주인과 종의 관계는 맺었는데 말씀에 순종하지 않습니다. 거역합니다. 못 들은 채 합니다. Они установили отношения господина и слуги, сказав: «Иисус мой господин», но они не повинуются слову. Я восстаю, я делаю вид, что ничего не слышу. 그러면 예수님의 마음은 어떻겠습니까? 매우 진노하실 것입니다. Тогда каким должно быть сердце Иисуса? Тебе будет очень грустно. 이스라엘 백성은 하나님과 언약을 맺었습니다. Израильтяне заключили завет с Богом. 언약을 지키기 위한 어떠한 대가도 지불하지 않을 때에 하나님은 이스라엘 백성을 심판할 수밖에 없었습니다. У Бога не было другого выбора, как
судить израильтян, когда они не заплатили никакой цены за соблюдение завета? 이스라엘 백성이 언약에 순종했다면 얼마나 풍성함을 누릴 수 있을 것입니까? Насколько духовным изобилием обрели бы израильтяне, если бы они соблюдали завет? 하나님의 구원과 응답은 좋아하지만 하나님께 우리의 삶을 드리는 것, 나를 종으로 드리는 것은 좋아하지 않는 교인들이 많이 있습니다. Есть много членов церкви, которым нравится Божье спасение и ответы, но они не любят отдавать свою жизнь Богу или предлагать себя в качестве слуг. 종이 주인을 따르는데 고민하거나 말로만 따르는 것이 얼마나 모순된 일인지를 모릅니다. Они не осознают, насколько противоречиво для слуги беспокоиться о том, чтобы следовать за своим хозяином или только следовать его словам. 노예는 중요한 결정을 할 때마다 항상 주인의 허락을 구합니다. Рабы всегда спрашивают разрешение своего хозяина при принятии важных решений. 주인에게 묻고 주인의 결정에 따라 행하여야 합니다. 주인의 허락을 전혀 구하지 않는다면 로드십이 없는 것입니다. Вы должны спросить своего господина и действовать согласно его решению. Если вы вообще не спрашиваете разрешения владельца, у вас нет светлости. 우리가 그리스도 안에서 구속, 곧 제사함을 받았다 하는 것은 몸값을 지불하다는 뜻이 포함되어 있습니다. Сказать, что мы получили искупление или прощение грехов во Христе, означает заплатить выкуп. 예수님이 핏값을 지불하고 죄의 노예인 우리를 사신 것이 구속입니다. Искупление – это когда Иисус заплатил цену крови и выкупил нас из рабства греха. 그리고 나를 너무나 사랑하기에 나를 양자로 후사로 삼고 싶다 하여서 노예를 자녀로 삼으신 것입니다. И поскольку Он меня так сильно любит, я хочу сделать Его своим приемным сыном и наследником. Это означает, что Бог сделал нас своими детьми. 하나님의 자녀가 되었지만 노예이었다라는 것을 잊지 말고 순종함으로 예수님의 사랑 안에 거해야 합니다. 예수님과 연합해야 합니다. Хотя мы стали детьми Божиими, мы не должны забывать, что мы были рабами и должны оставаться в любви Иисуса через послушание. Мы должны объединиться с Иисусом. 우리의 삶을 종으로 헌신하는 일은 예수님을 오랫동안 믿었다고 하는 것이 아닙니다. Посвящение нашей жизни служению не означает, что мы долгое время верили в Иисуса. 예수님을 믿자마자 예수님은 내 주인님이시고 나는 예수님의 노예입니다 라고 하면서 자신의 삶을 드리는 것입니다. Как только вы поверите в Иисуса, вы отдадите свою жизнь, говоря: «Иисус мой Господин, а я раб Иисуса». 우리는 구속받았기 때문에 예수님을 주인으로 당연히 영접해야 합니다. Поскольку мы были искуплены, мы, естественно, должны принять Иисуса как нашего Господа. 사단은 하나님의 노예가 되면 인생이 피곤하고 고달퍼진다고 우리를 속이는 것입니다. Сатана обманывает нас, говоря, что если мы станем рабами Бога, жизнь наша будет утомительной и трудной. 우리가 우리의 삶을 예수님께 드릴 때 우리의 고생길이 시작인지 예수님이 고생길이 시작인지 생각해 보십시오. Когда мы отдаем свою жизнь Иисуса, начинаем ли мы бороться? Начался ли трудный путь Иисуса? Подумайте об этом. 사업을 하는 사장이 신입사원을 받았는데 아무것도 모르고 일만 하면 사고치고 거래처를 끊어버리기도 합니다. Владелец бизнеса нанимает нового сотрудника, но этот сотрудник ничего не знает, попадает в передрягу и прекращает бизнес. 이런 사원을 받은 회사의 사장이 고생입니까? 신입사원이 고생입니까? Страдает ли генеральный директор компании, которая принимает таких сотрудников? Тяжело приходится новым сотрудникам. 우리는 전지전능하신 하나님 편에서 볼 때 아무것도 모르고 사고만 치는 사원과 불과합니다. С точки зрения всемогущего Бога, мы не нечто иное, как простые сотрудники, которые ничего не делают и только думают. 우리가 하나님 나라를 위하여 헌신하는 것은 마치 바보 같은 신입사원의 회사에 들어간 것과 같습니다. Когда мы посвящаем себя Царству Божьему, это все равно, что присоединиться к новому глупому сотруднику компании. 세상 기업은 이런 신입사원을 거절하지만 전지전능하신 하나님은 연약하고 미련한 자여도 사랑함으로 지원한 자는 받아줍니다. Компании по всему миру отвергают таких новых сотрудников, но всемогущий Бог принимает тех, кто обращается к нам из любви, даже если они
слабы и глупы. 사원의 입장에서 어려움도 있을 것이지만 객관적으로 예수님이 고생문이 열렸습니다. У нового сотрудника будут трудности, но объективно дверь для невзгод Иисуса открыта. 이 사원이 일을 망치고 무조건 도와달라고만 합니다. 그러면 예수님은 어려움을 수습해주고 격려해주시면서 하나님 나라를 세워갑니다. Этот сотрудник портит работу и просто просит помощи, несмотря ни на что. Затем Иисус строит Царство Божие, разрешает трудности и ободряя. 로드십을 인정하는 이유는 죄와 사망의 노예가 된 우리를 예수님이 생명을 지불하고 사셨기 때문입니다. Причина, по которой мы должны признать дорогу, заключается в том, что Иисус заплатил своей жизнью за нас, которые были рабами греха и смерти. 예수님은 노예인 나에게 예수님의 노예된 것에 대하여 기쁘게 동의할 기회를 주십니다. Иисус дает мне, рабу сатаны, возможность с радостью согласиться стать рабом Иисуса. 예수님께서는 우리의 목자가 되시면 그때부터 주님이 고생합니다. 그러나 선한 목자로 맞이한 양은 편안합니다. Когда Иисус становится нашим пастором, с этого момента Господь страдает. Однако овцы, пастырем которых является добрый пастор, живут в мире. 그러므로 로드십은 고생길이 아니라 평안길입니다. Поэтому путь к миру, чтобы Иисус стал миром, это не путь страдания, а путь мира. 양은 목자를 믿고 따라갑니다. 그러면 목자는 양을 책임지고 돌봐줍니다. 따라서 양은 염려와 걱정이 없습니다. Овцы доверяют своему пастырю и следуют за ним. Затем пастух берет на себя ответственность за овец и заботится о них. Поэтому у овцы нет забот и еще забот. 목자가 땀을 흘리면서 어디 가면 물을 먹을까 하며 어떻게 하며 늑대로부터 보호할까를 염려합니다. Вспотев, пастух беспокоится, где нам взять воду, как нам защититься от волков. 목자가 되신 예수님을 따르기로 결정한 로드십은 우리에게 기쁨이고 행복입니다. Дорожное судно, решившее следовать за Иисусом, как нашим пастором, является для нас радостью и счастьем. 하나님께 맡긴 삶은 하나님이 어디로 가라고 하든지 가야 합니다. 무엇을 하라고 하든지 해야 합니다. Жизнь, доверенная Богу, должна идти туда, куда Бог велит ей идти. Что бы вам ни сказали сделать, вы должны это же сделать. 나를 나보다 더 사랑하시는 하나님이 가라고 하시면 그 길을 가는 것이 내가 살아갈 수 있는 최고의 삶이기 때문입니다. Если Бог, который любит меня больше, чем я сам, велит мне идти, то это потому что идти по этому пути – лучшая жизнь, которую я могу прожить. 저는 대학을 졸업한 후에 신학대학원을 가기 위한 공부를 시작했습니다. Окончив колледж, я начал учиться, чтобы поступить в аспирантуру богословия. 그리고 직장을 다니던 제 아내는 임신 중에 건강상 이유로 직장을 그만두게 되었습니다. А моя жена, которая работала, уволилась с работы по состоянию здоровья, будучи беременной. 부부가 모두 수입이 없었고 양가에서 물질적으로 도움을 줄 사람도 없었습니다. Ни у одной пары не было доходов, и в их семье не было никого, кто мог бы помочь им материально. 어떻게 먹고 살 것인가 걱정하면서 제가 문제를 해결해야 되는데 방법이 없었습니다. Я беспокоился о том, как я буду зарабатывать на жизнь, и мне приходилось решать проблему самому, но выхода не было. 처음에는 여러 가지 돈 벌어볼 방법을 생각하고 실행하였지만 모든 것이 막혀버렸습니다. Сначала я думал и реализовал различные способы заработка, но в итоге все заблокировали. 제가 걱정을 내려놓고 목자이신 예수님께 맡겼습니다. 예수님이 저희를 걱정해 주시고 모든 것을 해결하여 주십니다. Я отпустил свои заботы и доверил их Иисусу, моему пастырю. Иисус заботится о нас и решает все. 그래서 모든 것을 내려놓고 순종하기로 결정했습니다. 하나님께서 행하실 때까지 순종하기만 하기로 했습니다. Поэтому я решил бросить все и подчиниться. Я решил просто подчиняться, пока Бог не сделает что-нибудь. 아주 어려운 고비를 한두 달 지나고 하나님께서는 조금씩 일하기 시작하였습니다. Через месяц или два очень трудных времен Бог начал понемногу работать. 5년 동안 수입이 별로 없었지만 하나님은 모든 재정을 필요를 채워주셨습니다. Хотя в течение 5 лет у меня был небольшой доход,
Бог обеспечил все мои финансовые нужды. 월세에서 전세로 단칸방에서 방 2개와 거실이 있는 집으로 인도해 주셨습니다. Он провел нас из единственной комнаты в доме с 2 комнатами и гостиной. 필요한 차도 주셨고 필요한 가전제품과 단기 선교를 다녀올 수 있는 재정도 채워주셨습니다. Он дал мне нужную машину, необходимую бытовую технику и деньги на краткосрочную миссионерскую поездку. 신대원을 마칠 때까지 등록금을 공급해 주셨고 무릎 수술을 하고도 남는 재정을 채워주셨습니다. Он обеспечивал мое обучение до тех пор, пока я не закончил аспирантуру семинарии, и обеспечивал оставшиеся средства даже после операции на колени. 재정의 공급보다 더 기뻤던 것은 하나님을 경험하는 삶을 살 수 있었다는 것입니다. Что сделало меня более счастливым, чем финансовое обеспечение, так это то, что я смог прожить жизнь, переживая Бога. 순종을 통해 살아계신 하나님과 동행하는 즐거움을 누릴 수 있었던 것이 가장 좋았습니다. Самым лучшим было то, что я смог насладиться радостью хождения живым Богом через послушание. 하나님은 살아계시고 역사하시는 하나님이십니다. 우리의 삶에 구체적으로 간섭하시고 돌봐주고 채워주시는 분이십니다. Бог живой и действующий Бог. Он тот, кто конкретно вмешивается, заботится и наполняет нашу жизнь. 하나님께서 목자가 되셔서 푸른 초장으로 인도하심으로 사망의 음침한 골짜기를 주님의 지팡이와 막대기를 의지하고 끝까지 걸어가야 합니다. Поскольку Бог становится нашим пастырем и ведет нас на зеленые пастбища, мы должны пройти долиной смертной тени до конца, полагаясь на посох и посох Господню. 조지 물러가 얼마나 로드십을 인정한 사람이었는가를 생각해 봅니다. Насколько человеком был Джордж Мюллер, признавший суверенитет Господа? Я думаю об этом. 내 뜻을 내려놓고 하나님이 주임됨을 철저히 인정하고 하나님 뜻과 영광을 위한 기도를 드린 후에 믿음으로 기다리는 모습이 그려집니다. Вера Джорджа Мюллера изображена, когда он подчиняет свою волю, полностью признает, что Бог его господин и восхваляет Бога за его волю и славу. 사랑의 예수님은 자신을 주인으로 인정하고 순종하는 자를 책임지십니다. 모든 필요를 채워주고 풍성함으로 인도해 주십니다. Иисус любви берет на себя ответственность за тех, кто признает Его и повинуется Ему как своему Господину. Он удовлетворяет все наши потребности и ведет нас к изобилию. 시편 23편 1절에서 2절 여호와는 나의 목자이시니 내게 부족함이 없으리로다. 그가 나를 푸른 풀밭에 누이시며 쉴만한 물가로 인도하시는 до다. Псалом 22, 1, 2. Господь, пастырь мой, Он укладывает меня на зеленых пажитях, Он ведет меня к тихим водам. 지금까지 말씀드린 내용은 조용호 목사님이 지은 책 십자가의 비밀의 연합에서 발췌한 내용이었습니다. Информацию, которую я упомянул до сих пор, была взята из Тайного Союза Креста, написанного пастором Чо Йон Хо. 다음 시간에는 이삭인가 이스마엘인가에 대하여 말씀을 드리겠습니다. Будет ли это Айзек в следующий раз? Это Измаил? Позвольте мне рассказать вам об этом. 다음에 만날 때까지 안녕히 계십시오. До следующей встречи. До свидания.